все взяли, что надо, да? Да. На этот раз мы отправились на зимнюю рыбалку на реку Мильтон. Путь наш был не близок, поэтому и выезжали еще до восхода солнца. Петь, какие ожидания А? от предстоящей рыбалки? Самые наилучшие. Как думаешь, что-нибудь поймаем? Конечно, блядь. Когда мы Владислав Иванович, как Что-нибудь Уже да поймали, поймаем, да? Однозначно. Ну все. Что случилось? заблудились. Да. Опытные рыбаки говорят, что лучше всего клюет утром. Но рыба в реке еще не в руке. Че, Петь, клюет что-нибудь? Не пойму. Здесь рыба есть вообще? Петь, покажи, как ты телебонькаешь. Никаких поклевок за прошедший час. И мы принимаем решение отправиться немного дальше. Говорят, что без труда не вытащишь рыбу из пруда. Но, видимо, этого труда было приложено меньше, чем это следовало. Буровые работы оформлены согласно регламента. Снаряд допуск, понятые, ну и все дела. И также проходил следующий час. Надо немного отдохнуть, выпить чайку, ну и разогнать тоску. Петь, давай. Чокнемся. За рыбалку. Если обратно, то вот отсюда пришли. Пока мы разглядывали карту, беда пришла, откуда ее не ждали. Ё... Петь, что, живой хоть? Конечно. Нормально, да? Что со мной сделается? В ту сторону точно не идем, да?
Что мне нравится в моих друзьях, это оптимизм и здоровое упрямство. Вот установили такие вот жерлицы. Если что-то клюет, то такой флажочек выстреливает на живца. Посмотрим. Внимание, следующее видео может вызвать выделение желудочного сока. Села батарейка. Ой-ой-ой-ой. Батарейка. Вот что мне нравится в рыбалке. Пожалуйста, мы сэндвичи едим. Можно сальца? О, вот это самое классное, да? Петя, что тебе нравится больше всего на рыбалке? Еда. Вкусняшка, да? Это что-то невероятное. Чаек еще. И такая красота, да? Вот синичкам оставили кусочек сала. Пусть тоже полакомится. Некоторые говорят, что это разновидность семейства соколиных птиц. Что это за птичка, мы так и не смогли понять. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Петь. Петь. Да. Ну в чем дело-то? Почему не клюет? Я думаю, нас кто-то сглазил. Может, какого-то колдуна мы по дороге обогнали? Нет, мы за ним ехали. Был один.